Всем привет, с вами Алекс. И сегодня у меня на обзоре игровая механическая клавиатура Corsair K70 MK2 Cherry MX Red. Сегодня уже ни для кого не секрет о существовании не только мембранных, но и механических клавиатур. На механике используется другое устройство переключателей, нежели на мембранке. Отсюда иные ощущения от тайпинга и крайне высокий ресурс работы на отказ. К слову, у Cherry MX он составляет 50 миллионов нажатий. Первой механикой у меня был девайс фирмы Roccat модель Rise MK Glow. В ней использовались свечи Cherry MX Black с силой нажатия 60 грамм, что для меня оказалось слишком много, из-за чего пришлось с ней попрощаться. Давно хотел опробовать механическую игровую клавиатуру от Corsair, и вот, наконец-то представилась такая возможность. Начнем с комплекта поставки. Красивый карабас, документация, которую никто не читает, но пусть будет. Кулер для снятия кейкапов, дополнительные рельефные кейкапы для геймеров, к слову, у которых нет русских символов. И самое главное, подставка под запястье, гарантийный талон 2 года. Говоря о дизайне этой клавиатуры, что ж, на мой взгляд, это эталон, от которого отталкиваются большинство производителей игровых механических клавиатур. Конструкция скелетон, благодаря которому отлично видно подсветку каждого свеча. Еще плюсом такой конструкции является простота уборки клавиатуры, легко удалишь любой мусор. Особенно хорошей плюшкой это будет для любителей поесть за компом. Кейкапы изготовлены из ABS пластика, многие уверены, что это минус, PBT кейкапы лучше, но я считаю, что это просто придирки. Раскладка клавиш стандартная, ничего особенного тут нет, длинный правый Shift, одноэтажный Enter. F-ки смещены, но я ими не пользуюсь, поэтому мне все равно. Плюсом является наличие дополнительных клавиш, они удобны в использовании, тут есть мультимедийные, настройка громкости, уровня подсветки, блокировка клавиши Windows и переключение профилей. Сверху материал клавиатуры шлифованный авиационный алюминий. Выглядит просто шикарно и дает понять, что перед тобой премиум девайс. Снизу использован пластик, есть широкие резиновые ножки, благодаря которым клава стоит на столе как влитая. Ёрзать не будет. Также есть место для укладки кабелей, но я это не использую, хотя может кому-то зайдет. Сзади расположен порт USB, который частенько выручает. Кабель просто толстенный, в оплетке, отчего гнется очень плохо. На конце 2 коннектора, один для работы самой клавиатуры, второй для питания и работы дополнительного порта USB. Подставка изготовлена из качественного пластика с Soft Touch покрытием. Поскольку клавиатура достаточно высокая по сравнению с мембранками, юзать ее удобнее всего с подставкой. В этой игровой механической клавиатуре Corsair K70 использованы свечи немецкой компании Cherry, модель Red. Они одни из самых качественных механических переключателей в мире. Ход каждой кнопки 4 мм до упора. Срабатывание происходит на 2 мм, сила нажатия 45 грамм. Однако в девайсе использованы китайские стабилизаторы на длинных клавишах, отчего они изрядно звенят при работе. Почему нельзя было поставить те же Cherry? Непонятно. Подробнее о работе и видах переключателей Cherry можете ознакомиться на просторах интернета или YouTube. Сравним тайпинг на механике и мембранке, а также послушаем звон китайских стабилизаторов. В целом, тайпинг, на мой скромный взгляд, на механике приятнее, и звук при печати интереснее. Но в любом случае придется привыкнуть к ней любому человеку. Срок привыкания у всех разный. Полностью адаптироваться у меня заняло порядка месяца, при относительно низком использовании девайса. Переходим к самому вкусному – подсветке. На мой взгляд, она здесь реализована на 5 с плюсом, так как уровень свечения и настройка просто ошеломительный. Сама подсветка имеет 3 уровня яркости, латинские символы подсвечиваются отлично, русские хотя расположены рядом,
но к концу приглушены. Однако к минусу я это не отнесу, потому что их отлично видно. Поскольку у нас конструкция клавиатуры скелетон, свечение каждого свеча отлично видно вокруг кнопки. Плюс свет отражается от алюминиевой поверхности, поэтому в целом вау-эффект от подсветки усиливается. Софт для настройки Corsair iQ. Это утилита общая для всех продуктов фирмы Corsair. Здесь можно настроить подсветку абсолютно как хочешь, ничем не ограничивая свое воображение. Если у тебя есть еще девайсы от Corsair с адресуемой RGB подсветкой, то ты можешь их синхронизировать между собой и создать единую визуальную картину. В памяти клавиатуры встроены 3 профиля подсветки по умолчанию. Но ты можешь их стереть и записать свои, какие угодно, или менять в режиме Real-Time с помощью сохраненных профилей в программе iQ. Для того, чтобы создать свой профиль подсветки, придется попотеть и разобраться, как его делать. Я пошел более скромным путем. В интернете полно людей, которые их создают сотнями профессионально. Причем они едины для всех девайсов от Corsair. Ссылку на одного из таких людей я оставлю в описании. Заходи, качай и кайфуй. В механической клавиатуре есть возможность кастомизации. Ты можешь сменить кейкапы, купить любые на свой вкус из доступных вариантов. Их достаточно много, но чаще всего они без русской раскладки. Также существуют резиновые проставочные кольца, с помощью которых уменьшается ход и пропадает звук от удара штока об основание свеча. Тем самым работа становится еще тише. Что ж, пора подвести итоги. Плюсы игровой механической клавиатуры Corsair K70 MK2 – это великолепный дизайн, качественные материалы, широко настраиваемая RGB подсветка, дополнительный порт USB, управление звуком компьютера в 2 секунды, возможность кастомизации без потери гарантии, опция выбора разных типов свечей. Минусы. Слишком высокая стоимость для российского потребителя от 13 тысяч рублей и выше. Китайские стабилизаторы, отсутствие водозащиты, слишком толстый и трудно гнущийся шнур. Могу ли я советовать к покупке данный девайс? Конечно да, если у тебя есть такая возможность. Приобретешь механику премиум класса со своими плюсами и минусами. Решать только тебе. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, я смог тебя ознакомить с этой фантастической клавиатурой. Подписывайся на канал, ставь лайк этому видео. Жми колокольчик, чтобы не пропустить новые видосы. Ну и обязательно напиши, какой клавиатурой пользуешься ты и почему. Всем пока, увидимся в следующих обзорах.